Здравствуйте, друзья! Смотрю, домик облагораживают. Я имею в виду, что вот деревца посажены О, и ремонтик. Тут даже есть кучка. Видать здесь кто-то даже проживает хозяйство держит а лавочка так и стоит так что ремонтик тут делается дом я думал, что да, может разрушиться со временем. Вроде да. бы хозяина нет уже. Оказывается. Но ну, наследники есть, конечно. Но место такое хорошенькое. Оно хоть и за селом, но это такое наедине с природой. А, но ну, я поеду сейчас, посмотрю. Там журавлик упал, лежит. Хочу сфотографировать, если еще остался. Пробил я колесо где-то буду менять елки палки в поле стою в общем нашел я дырочку на что-то наехал потому что дырку обнаружил по крышке сбоку вот такая и видимо наехал и съехал кто вот, я снова в строю буду ехать дальше пейзаж Итак, для сравнения масштаб, какой он был. Для истории темновато, правда. Ничего. Единичку плюс. Кадр под звуки сирены.